Мир вам! Сегодня хочу прочесть одну беседу митрополита Лимассольского Афанасия, которая была включена в сборник «Брак, ад или рай». Это беседа о том, что гармония — суть основа семейной жизни. Почему я выбрал именно эту беседу? На мой взгляд, греческая православная церковь имеет какое-то более практическое, более простое понимание таких христианских ценностей, христианского видения. Поэтому довольно часто весьма утешительно читать беседы таких опытных духовников, как владыка Афанасий, который, беседуя с простыми людьми, рассказывает обычные простые вещи, простые истины, но рассказывает их очень понятно, очень прямо, и из его бесед возможно понять, где белое, а где черное. На мой взгляд, в наше время, когда многие вещи искажены и наделены разными смыслами, есть многие люди, которые хотят эти смыслы перепутать, хотят навязать, выбелить то, что черное, и затемнить то, что белое. Утешительно читать и слушать такие простые и очень понятные вещи. Все свое внимание церковь сосредотачивает на том, чтобы познать, в чем состоит глубинная основная проблема человека. Почему распадаются семьи? После тщательного исследования приходишь к выводу, что корень проблемы в серьезном заблуждении, очень распространенном в нашем обществе. К сожалению, в современном обществе нас не учат правильным отношениям с ближним. Я в этом убедился, наблюдая за детьми разного возраста, когда имел тесный контакт с учебными заведениями. Неправильное воспитание начинается с довольно раннего возраста и очень быстро приносит свои печальные плоды. С детства нам говорят о важности регулярного посещения школы, нам внушают, что необходимо приобретать различные знания, стараются, чтобы мы выросли добрыми, порядочными людьми, нас учат хорошим манерам. Также наставляли нас и наши бабушки. Будьте вежливым, веди себя хорошо, приучись говорить только хорошие слова. И в школе от нас требуют быть вежливыми, обращаться к тем, кто старше на «вы», правильно изъясняться и так далее. Все это, конечно, необходимо. Однако мы упустили кое-что очень важное. Общение — это не только вежливое поведение и красивая речь. Общение — это еще умение слушать другого человека. Вот этому нас практически никто не учит. В то время как в православии и в нашей культуре этому придается важное значение. Если обратиться к аскетическим творениям древних и современных отцов церкви, и даже древних греческих философов, то можно заметить, что они уделяют немало внимания этой теме. К примеру, святой Никодим Святогорец, монах, аскет, подвязавшийся в пустыне Афона в XVIII столетии, в собеседованиях с духовником советовал ему, как он должен выслушивать приходящих к нему, как ему сидеть на стуле, как смотреть на исповедующегося, как встречать человека, пришедшего на исповедь. Святой Никодим говорил духовнику о том, чтобы он следил за своей мимикой и за своими движениями, чтобы случайно каким-нибудь образом не смутить человека. Даже говорил о том, как дышать в то время, когда духовник слушает исповедь. Какая чудесная премудрость опыта отношений между людьми, истекающая из традиций нашей церкви, к сожалению, в наш век уже практически утерянная. Мы приучены только говорить. Искусство слушать нам неведомо. Движимые добрым побуждением, мужья или жены приводят к нам на беседы своих детей или супругов, с которыми у них сложные отношения. Но пребывая во вражде, как же мучают они себя и других. Как только они начинают диалог, сразу же становится очевидной их проблема. Они не слушают другого человека. Они начинают говорить синхронно, воспроизводя подобно двум магнитофонам заранее записанную запись, в которой изложены все «за» и «против» относительно их самих. И так поступают обе стороны. Но ведь два магнитофона никогда не смогут найти общий язык между собой.
Они будут только лишь воспроизводить записанную на кассете информацию. Так же и люди. Каждый стремится высказать свою точку зрения и не в состоянии выслушать другого. Кто-нибудь может возразить: да, к сожалению, это печальная действительность, но что поделать? А я сошлюсь на свой личный опыт общения с семейными парами. Так вот, 90% браков распадается вовсе не по причине внебрачных отношений одного из супругов. Измена одного из супругов оказывается уже следствием. Первая же трещина появляется из-за того, что муж или жена, оправданно или нет, замыкается в себе. В этом нас убедил многолетний опыт общения с супружескими парами. Муж с головой уходит в зарабатывание денег, самоотверженно и с достоинством, трудясь с утра до вечера, порой на 2 работах, чтобы соответствовать требованиям современной жизни. Точно так же поступает и жена. И каков результат? Оба приходят домой вечером настолько усталыми и опустошенными, что даже не могут общаться друг с другом и, к сожалению, сваливают всю эту психосоматическую усталость друг на друга. А если у супругов растут дети, то они полагают, что достаточно быть просто хорошим отцом или хорошей матерью. Я делаю для своих детей и для своего дома все необходимое. Стараюсь, чтобы они ни в чем не нуждались, чтобы они не чувствовали себя чем-то обделенными. Но опыт показывает, что самое главное, в чем нуждаются наши дети, это гармония в семье. И очень часто она-то и отсутствует. Вы, как родители, прекрасно знаете, что дети обладают очень тонкими чувствами, которые весьма сложно обмануть. Мы можем не ругаться при них и ничего им не говорить о наших напряженных отношениях между собой, однако дети неведомым нам способом понимают, что происходит. Даже младенцы. И потому я советую матерям, приходящим на исповедь с младенцами, оставлять их с кем-нибудь из родных, так как я заметил, что когда матери исповедуются, их младенцы соучаствуют в этом. Дитя может быть совсем грудным малюткой и ничего не понимать, но когда мать, держащая его на руках, рассказывает что-нибудь печальное, или плачет, или очень переживает, то малыш, видя ее взволнованной, начинает волноваться сам. Поэтому я говорю матерям: не приходите с ребенком на исповедь. Да он же еще совсем младенец, он еще ничего не понимает, возражают мне. Понимает. И еще задолго до рождения уже все понимает. Сегодня это доказала наука, и уже существует психология зародыша. То есть даже зародыш воспринимает раздражители и различные негативные эмоции, образующиеся вокруг него. Так что не будем наивными, полагая, что наши дети ничего не понимают. Понимают. Они очень чувствительны, и нам сложно от них спрятаться. Повторю, самое необходимое, в чем нуждаются наши дети и мы сами, это гармония в отношениях. Это нечто само собой разумеющееся, но как ее обрести? Брак — это непрестанный труд по совершенствованию самого себя. Здесь не так все просто. А еще брак — это наука из наук. Я довольно часто посещаю городские и областные школы и лицеи. После наших собеседований некоторые из учащихся остаются и задают вопрос: «Владыка, а почему церковь не допускает внебрачных отношений? Неужели это настолько неприемлемо? Почему церковь так строга?» Да, церковь строго подходит к этому вопросу. Не потому, что хочет не допустить отношений между двумя людьми, а потому, что хочет, чтобы эти отношения были созданы на правильном основании. Если с малого возраста ты не научишься видеть в другом человеке не представителя противоположного пола, а личность, Марию, Константина, Георгия, то когда ты вступишь в брак, ты можешь столкнуться с очень серьезной трудностью. В браке ты не будешь воспринимать другого человека именно как человека, но лишь как мужчину и женщину. Надеюсь, вы хорошо понимаете, что если человек не превзойдет в себе развлечение полов, то он не сможет создать правильные отношения в браке. К примеру, некоторые говорят: «Не могу понять, почему моя жена на меня жалуется, чего ей не хватает. Я хороший муж, забочусь о доме, приношу деньги, всем ее обеспечиваю, что ей еще надо?» И жена рассуждает подобным образом: «Я ему готовлю, стираю, убираю дом,
Я перед ним чиста, весь мой интерес только о семье, почему он недоволен? Конечно, все это очень важно в браке, но они не могут понять, что все это не касается другого человека, что душевное и сочувственное общение имеет в браке первостепенное значение, а материальное обеспечение семьи и домашние хлопоты – второстепенное. Как я уже сказал, в браке другого человека нужно воспринимать прежде всего как личность. Смотрите, Христос, чтобы спасти человека, сам стал человеком. Бог не спас мир только тем, что оставил миру свои заповеди или послал на проповедь пророков, творящих чудеса. Нет, Он сам принял на себя человеческую плоть. Так и в браке. Чтобы он был прочным и не распался, муж и жена должны постараться понять душевный мир друг друга, чтобы предчувствовать, какие потребности и трудности возникают у второй половины. Таким образом укрепляется брак. И действуя так, муж и жена становятся плотью единой, то есть единым человеком. Не раздельно муж и жена, но супружеская чета, нечто целое. Два человека в абсолютно новой для них реальности и человеческой ипостаси. Муж и жена становятся новым человеком, которого благословляет Христос в таинстве брака и соединяет нераздельно. С этого момента этот новый человек не может действовать одной лишь частью себя, и муж уже не может представить свою жену как часть чего-то другого, но только как часть себя, и оба становятся плотью единой, несмотря на то, что сущность и психология мужчины и женщины совершенно различны. Вот это-то и прекрасно в браке, то, что один дополняет другого. Но становясь в браке единой плотью, один член семьи вовсе не обладает всецело другим и не поглощает его личность. Нет, мужчина доносит до женщины свои мужские практические познания, а женщина, в свою очередь, доносит до мужчины свой женский опыт и свое видение жизни, и они вместе становятся новым, благословенным в браке человеком, который в супружеском союзе приносит в мир плод своего брака – детей. Видите, насколько удивительна премудрость Божия? Ребенок не рождается только лишь от матери, но и при участии отца, то есть от двух абсолютно разных людей, когда-то не знавших друг друга. Дети очень часто походят на родителей не только внешними чертами, но также и моделью поведения и душевными свойствами. Поэтому часто родители видят в своих детях продолжение самих себя. И самый дорогой подарок, который мы можем преподнести нашим детям, это наше внимание. Гармония, о которой мы говорили, достигается только усилием, работой над собой и жертвенностью. Надо знать, что душевный мир в семье и между супругами намного важнее всего материального, и его невозможно приобрести ни за какие средства. К созданию брака надо относиться очень ответственно, применяя к нему правильные критерии. Давайте будем смотреть на другого человека как на человека, стараясь принять его таким, какой он есть. Постараемся понять, какие нужды и потребности возникают у нашей второй половины. Постараемся понять, что наша задача в браке – отдавать себя другому человеку, а не требовать от другого, чтобы он отдал нам всего себя. Большая ошибка требовать от своей второй половины любви, говоря: «Я требую от тебя только одного, чтобы ты меня любила». Такие требования очень часто можно услышать от только что вступивших в брак молодых людей. Когда я слышу подобные высказывания, то поправляю их, говоря: «Чада мои, вы заложили неправильный фундамент для семейной жизни. Когда ты требуешь чего-то от кого-то, то твои требования часто будут становиться предлогом для спора и ссоры. Если ты требуешь любви от другого, говоря: единственное, чего я требую, это чтобы ты меня любила, я хочу, чтобы ты меня уважала, чтобы ты была хорошей женой», все. С этого момента начинается непрекращающаяся ссора, потому что затем ты скажешь: «Ты не та, о которой я мечтал». Сначала надо отдать человеку всего себя, а затем уж брать. А требовать чего-то с самого начала – это большая ошибка.
Скажи лучше своей жене: то, чего я по-настоящему желаю, это любить тебя. И я буду стараться всегда первым делать шаг навстречу тебе в моменты разногласий. По учению Церкви настоящая любовь не ищет своего, как пишет апостол Павел. Любовь все покрывает, всему верит, всего надеется, все переносит. 1 Коринфянам 13, 5, 7. Господь Иисус Христос совершенно возлюбил человека, так как никто другой не смог его полюбить. Свою любовь Он доказал своей великой жертвой за него. В браке мужчине очень содействует образ Христа, любящего свою церковь, и муж должен любить свою жену по этому подобию. В браке у тебя есть возможность воплотить свою любовь, отдать всего себя без претензий, без взаимных обменов, без требований чего-то для себя. Тогда твоя вторая половина, видя твое великодушие, будет крайне растрогана и охотно поделится с тобой всем своим внутренним богатством, насколько это возможно. Я постарался объяснить вам, где появляется первая трещина, постепенно увеличивающаяся и влекущая за собой все прочие проблемы. Давайте будем стремиться отдавать свою любовь, всего себя другому без ограничений. Давайте предпримем труд слушать и услышать другого человека. А чтобы услышать другого, нужно сначала замолчать и превратиться самому в слух. Женщина да будет слушать мужа, а муж — жену. Итак, супруги, скрепленные прочным союзом, дадут своим детям самое лучшее, что у них есть, ведь своим детям любящие родители с такой охотой преподносят свою любовь, свое участие и внимание. Я вам желаю всего доброго, чтобы вы всегда радовали свои семьи. Учите ваших детей всему доброму. Учите своих детей быть активными и добиваться благих целей, чтобы они стали благословенными от Бога. Такая вот получилась интересная беседа. Единственное, что в конце хотел добавить, это то, что нужно понимать, кто говорит и кому говорит. И в этой беседе есть некоторые отсылки к воспитанию, к традициям именно греческой церкви. Хотя Лимассол — это Кипр, но там недалеко это все. До скорого.